У меня вот Картевый вопрос, потому что вы сказали, что мы договорились, что надо менять в Россию головах, это понятно войну, Россия, наверное, изменится. Вопрос, как скоро, сколько людей еще надо для этого. Феномен добровольцев, истинные добровольцев, которые будут бороться с фашизмом, с фашизмом, так сказать, в России, а потом то есть, говорит, что все это просто какие-то... для того, чтобы объяснить им, что зря они искренне пытаются погибнуть. Я считаю, что лично мое мнение, что мирное решение проблемы невозможно. И война эта не закончится. И это было бы слишком глупо останавливаться в Донецкой области. Какой смысл был вообще во всей этой войне тратить миллиарды денег? Ну, во имя чего? как она может война закончится? Может, я чего-то, конечно, не понимаю, я человек не военный, не политически, можно сказать, не грамотный. Местный житель так уж сложилось, что все началось именно с моей земли, и мне, если честно, искренне жаль тех людей, которые поддержали все эти события. Поэтому я как бы чувствую где-то в глубине души вину за все это. Всегда был как бы патриотически настроен. И мне непонятно, как человек может защищать здесь, в Украине, интересы другого государства, неважно, Америки, Европы, России, Китая. Разницы нет. Есть Украина. Это наша земля, это земля наших предков, это земля наших детей. Мы ее обязаны защищать. добровольческий батальон Здесь очень глубокий сегодня. Мне несколько лет назад, ну, лет 15 назад, повезло встретиться с интересным очень пожилым и Кейтса, который э, 19-летним пацаном пришел в Советский Союз в в июне 1941 года освобождать советский народ от э, какого-то трубопонимаемого режима. То есть он чувствовал, что он делает... Благое дело, он шел спасать людей, и э, мягко говоря, удивился потом понял, что что-то здесь не так, когда он увидел работу карательных групп, что эти люди, которых он спасает, его же соратники, просто уничтожают и соратники. Но для того, чтобы ему прозреть, ему надо было несколько месяцев, и он понял, когда он уже ввязался в эту ситуацию, искренне причем, что что-то здесь не так. С той стороны сейчас происходит нечто подобное. Скажите, есть какие-то механизмы противодействия? этому? Потому что говорить о всех сознательных не приходится. Есть обманутые люди, которые участвуют в этом в этой войне. Не Знаю, как бы это ни печально звучало, но старую собаку не научишь, что он не И люди глубоко зомбированы, их невозможно. Может я конечно не гуру психологии, может возможно как-то влиять, но сколько уже, уже почти год длится это все. Это все специально нагнеталось. Всегда люди на... в Донецком регионе, в Луганском жили хуже. Вот за всю историю независимости. Это всегда было специально, целенаправленно. И поэтому я не удивляюсь почему люди взяли оружие, когда клич дали. Что вот бороться многие борются против киевской власти они до сих, до сих пор считают что во всем виноват майдан то есть если был янукович там ну куча отговорок то есть ну, вы просто не достучите никогда до их сердец вот, можно конечно пытаться пока в человеке живет душа остается надежда но я считаю что это невозможно а а что же с ними сделать я человек, как сказать, не, не публичный вещи, да. Следы, да, но их там да, работать. Да. работать вещь, говорю, что мы нет, мы их не можем. Бояться. Военное положение, милитаризация общества, то есть людей надо учить воевать, обороняться. Это никогда не помешает. Посмотрите, что происходит. У нас одни дохляки, забрать некого. То есть все спортом никто не занимается. Алкоголь, наркотики. Курение. Это все со школьной скамьи. Почему никто этим не занимается? Куча бомбоубежищ. Почему они не оборудованы? Вопросов миллионы. на которые ответов мы, никто никогда не дает. И можно много разговаривать о том, что как бороться. Как... Здесь столкнулись два архетипа. Украинский и российский. То есть мы не представители одной даже группы национальной какой-то. Какие там славяне, поляки тоже славяне. И тоже они почему-то не лезут. Это исключительно, что война против Украины, потому что такого государства, как Украина, вспомните Запорожскую сечь, аналогов не было никогда в истории, нигде, ни в одной стране. Все как бы идет оттуда. И это никому не выгодно, особенно России. История повторяется. Спасибо. позвольте не согласиться с вами тут речь не идет о архетипах российского это проблема наднациональная вообще например первая жертва всех этих событий Сергей Нигоян, да? и один из идеологов русской весны Кургенев два армянина и так далее То есть и с той и с другой стороны там есть украинцы, здесь есть русские там есть евреи, здесь есть евреи это два образа понимания мира совершенно разные. Вот, Позвольте за пять лет проживания на определенной территории, независимо от происхождения, вероисповедания, языка, человек полностью меняет архетип. То есть это доказано учеными психологами. Ну, пять лет есть, то есть можно поменять. Спасибо, Володя, извините. Там вопросы света. Вопросы дают фамилии спикеров. Возможно, мы пропустили, не представили всех. Давайте представимся всех. Очень просят представить им. С меня. Давайте мы по кругу, хорошо с правой стороны, чтобы не тратить время. Фамилия моя, Дубровская. Швецов Владимир, Алексей Краматорский психолог. Владимир Джавский, депутат Краматорского городского совета. Игорь Сюрф, Русан Надежды, Волонтерское объединение. Артем Пашковский, коренной Краматорчанин, Боец Дух. Олег Савельев, председатель правления Международного багенного фонда Еднание Наций, места Краматорска. Я Александр Медузянок, я начальник пресс-центра штаба антитеррористичной операции Я Анатолий Стельмах, рачник антитеррористичной операции Полковник Федичев Валентин Николаевич, я заступник кандидата Сидоренко Ирина Васильевна, волонтерское движение Краматорские пчелки, координатор а, Света, кто задавал этот вопрос? Это было задано в Фейсбуке. Сейчас нас смотрят. На данный момент интересовалось 20 просмотров. Было в подключении. Пока 20. Но практика говорит, что со временем 3 часа вот как раз люди подключаются сейчас. Хорошо, спасибо. Продолжаем. Владимир. Я не согласен с тем, что здесь национальные почты как-то разрываются. идет именно информационная война. Независимо армегинты, поляки, любого человека можно... Если мы показывать, вырабатывать по принципу лампочки инстинкт Павлова, да? Mm -hmm. то есть э можно любой национальность перевозировать и внушить совершенно те вещи, которые не соответствуют действительности. И э, тут как раз работает. Неправильно говорить о том, что нельзя с, с людьми их переосмыслить. Да? Но просто их надо готовить, прежде чем идти с ними непосредственно разговаривать минимум должны засомневаться в том, что то, что им навязывается, это правда. А это все-таки должно работать, все делать, прежде всего телевидение, прежде всего СМИ. У нас анонсировано было сегодня 1 марта. Анонсировано было, что с 1 марта должно быть заработать областное телевидение. Оно так до сих пор не заработало. В конце января руководство это все проанонсировало. Я читал это в интернете. Но его таки нет. То есть мы опять дальше продолжаем проигрывать эту войну. Опять же, против нас играет тот же, тот же момент борьба с коррупцией. То есть многие люди, живущие здесь, они это прекрасно видят, потому что, опять же, областное руководство, приходя на свой пост, тот же губернатор Кихтенко сказал, о том, что борьба с коррупцией начнется с Донецкой области. На сегодняшний момент, сколько власть он уже руководит областью, мы не видим. И, может я чего-то не знаю, но не в интернете, где-то я не видел ярких моментов без коррупции. У нас возится уголь, у нас со стороны подконтрольной ДНР везется уголь, который за наличку продается э, тепловым станциям. То есть все это есть, мы все это видим. Мы видим даже некоторые вагоны, проходящие через Краматорск или еще какие-то другие пути. Эти машины, которые везутся. И не говоря уже о других вещах, которые там... Возятся через посты. Я не знаю, кто их контролирует. Я думаю, вряд ли это украинская армия. Я думаю, в большинстве своем это происходит через добровольческие батальоны, которые контролируют. там, Опять же, на них не хочу говорить. Но это... Есть военная прокуратура, которая должна заниматься этими вещами. То есть возится туда обратно алкоголь, возится туда обратно сигареты. Как-то все это, все эти поставки уже налажены. Более того, меня поразило, когда мне говорят о том, что новое руководство скупает дружно, хорошо скупает доллары в Донецке, потому что они там Боевикам платят долларами, они их сдают и меняют на гривну, потому что пользуются. Чуть ли не специальные рейсы налажены э, поставок доллара сюда. Ну, вы понимаете, что это на каком-то уровне. И о чем мы говорим, о какой смене там. Все мы можем прийти, за что, вообще как нам могут поверить люди, все мы к ним придем. О чем? Они мне тут же расскажут, что извините, вот это, вот это, вы измените вокруг себя все это. И мы вам поверим, и люди действительно поверят. На сегодня мы информационно проигрываем очень сильно. Спасибо. Я э, ремарку объект сделал. Э, эта тема уже год продолжается. Вот, например, Харьковский опыт, Харьковский гражданский форум это 44 организации, которые просто подписали меморандум взаимодействии. Там конфликты внутри этого сообщества, но э, реальный и заметный успех это иллюстрация. Это серьезная иллюстрационная борьба. Потому что обещание это обещание, но надо, мягко говоря, помочь власти выполнить это, эти обещания. Очень многое зависит от гражданского сектора. Вот ты что вами персировал Ну, приведите а, мне один хотя бы. Нет, не приведу. Ни одного один. Вверха, не приведу. Потому, ну, так что, потому что даже в Харьковской области это идет очень тяжело. Но механизм понятен, который работает. Давайте я скажу вот о чем. По поводу примирения. Смотрите, я волонтер и тяну рубашку на то, чтобы э, если будет свобода людям и давать им инициативу, то люди сами будут э, делать, вот как громадское телевидение вот там нас снимает, не надо никакого областного. Дайте свободу в этом вопросе сделают люди и телевидение здесь, и громадское, по Донецку, и будут показывать. Но они могут грант получить какой-то простой пример, как идет примирение. Вот то, что мы сделали, то, что мы можем отчитаться. На 24 августа мы отвезли группу подростков с социально необеспеченных семей, многодетные сироты из Славянска, во Львов, через организацию вот, объединения волонтеров, через, через помощь от разных людей, там государство не участвует. Мы отвезли их на День независимости во Львов, Привезли их на концерт Океана Эльзы, показали, повели по местную церковь там, ну, чтобы видели люди, ну и на духовном уровне, что они одинаковые И в воскресенье перед концертом Океана Эльзы это в августе месяце, подростки со Славянска покупали флаги и на плечи одевали. Никто им не давал ни деньги, они, у них не было денег там покушать даже. То есть мы брали все, и кормить, все. Они за свои деньги покупали флаги, одевали на плечи, шли на концерт. Пели гимн, возвращались в Славянск, они видели, что другая сторона Украины такая же, относится абсолютно одинаково. Для них это реально был подвиг после оккупации Славянска с флагом на плечах ходить, по Славянску даже. У них в школе были конфликты с другими сверстниками, которые не были бы по Львове, которые мыслят, как вот другая часть Донецкой области. Но они уже абсолютно другие. Их легко. Ну, если сдавали, вот как бы гражданское общество могло бы эта часть людей просто сводить в гости, показать искренность свою, и люди меняются. Может быть, люди постарше, они имеют какую-то немножко закостенелость, но молодежь мгновенно перестраивается. Вот этот наш опыт, я точно скажу, могу по мере есть отчеты, ну, все это зафиксировано, что это так происходит. И будем вот на эту ближайшую Пасху весной повезем детей еще больше туда же, куда-то в западной области, чтобы показать, как люди принимают, что они такие же. Они, ну, реально, чтобы не было много слов там телевидения, реальное отношение к ним, и они видят, что то, что говорится за телевидении, допустим, России или ДНР, что это реально бред. Они смеются с этого, и смотрят это как 95-й квартал, смотрят и смеются сейчас. Вот это вот так. Спасибо. Ну вы тему затронули очень важную. Доверие к людям, да? да? Скажем так. Это один из, один из примеров, когда